Друзья, всех приветствую на своем канале. В общем, чем сегодня я хочу заняться. Как вы знаете, я говорил о том, что у меня вот здесь вот получается восьмой, как это правильно называть, кулачок. В общем, у него произошла выработка. Но я сейчас что хочу сделать, так как выработка, да, уже приличная, даже вот здесь появились, так сказать, рытвины. Но я все-таки хочу привести его в рабочее состояние благодаря тому, что сделаю сюда подачу масла. В общем, что произошло? Как у меня давно-давно было. Здесь плохо брызгало масло, соответственно, началась выработка. Ну, выработка в прошлый раз была больше на самом коромысле. На самом коромысле, вот здесь, который установлен, ротор, который у нас ходит туда-сюда. Поэтому, что сейчас я хочу сделать? Я хочу промыть вот этот вот кулачок, по возможности, как получится, и пробовать его, так сказать, оживлять. В общем, для наглядности я сейчас хочу показать, как работает двигатель. Я сейчас запущу двигатель, у нас будет ГБЦ вот это открыто. И посмотрим, будет ли идти сюда подача масла на вот этот вот кулачок, чтобы вы наглядно убедились. И заодно я хочу здесь посмотреть, как здесь идет подача масла у нас на эти кулачки. Скорее всего, надо будет здесь немножко все закрыть, чтобы не начало брызгать маслом. Но давайте и посмотрим, что из этого получится. Сначала посмотрим, как я говорю, будет ли сюда вообще идти масло или нет. Так, вот я запустил двигатель. Конечно, сейчас немножко будет сложно наблюдать. Но, что интересно, вроде бы подача масла идет. Вот сюда вот брызгает. Вроде как бы интересно. Ну а что я мог сделать? Фактически я просто снял крышку и больше ничего не делал, не промывал. Но подача у нас идет на восьмой кулачок, идет подача масла. И такое ощущение, как будто и звук нормальный становится. Вот смотрите. Странно. Непонятно тогда, в чем дело происходит. Может быть, как-то при повышенных оборотах что-то начинает происходить. Так, давайте я заглушу двигатель. Так, что-то непонятно, что происходит, честно говоря. В общем-то, как бы ни с того ни с сего начал обливаться восьмой цилиндр. Я не помню, я вроде как бы и ничего и не делал. Не пытался прочищать, но подача масла на восьмой цилиндр хорошая идет. Но вот здесь, конечно, рытвинка присутствует. Нет, ну все нормально, подача масла хорошая. В чем тогда дело? Может, мне так показалось, просто у меня было, помню, когда-то плохая подача масла, может быть, просто уже элементарно из-за выработки. Так, что делать? Буду думать тогда, возможно ли эксплуатировать в подобном состоянии. Ну, вроде как бы да. Ну, двигатель, я не скажу, чтобы он плохо работал. Единственное, да, распредвал вот этот вот подтерся. В общем, все равно сейчас попробую немножко прыснуть туда карбом. Не знаю, может быть, как-то что-то улучшится. А прошлый раз... Так, ну да, прошлый раз я даже вообще ничего не делал. Я просто открыл и посмотрел, что там происходит. Ну давайте все равно возьмем карбик. Сейчас разверну кулачок и попробую брызнуть в него карбом. Может быть, что-то улучшится. Не знаю, может быть, какое-то масляное голодание потом начинает происходить. Уровень масла как бы вроде бы все в норме. Так, ну вот такие вот дела. Так, ну давайте карбиком немножко побрызгаю.
Так, конечно, вот эта трубочка, она немножко, по идее, хотя нет, ну, немножко тонковато, чтобы по-настоящему промыть и продуть. Так, давайте. Видите, да? Так, вот. Неплохо, неплохо. Так, как вам показать? Распредвал неплохо продувается. Вопрос в том, что непонятно по какой причине. Так, давайте-ка немножко здесь. Отмываем вот это вот. Вопрос в том, что непонятно, почему все-таки начал стучать вот этот вот у нас, ну я буду называть не гидрокомпенсатор, а этот клапан. Как я и говорю, предполагаю, что он должен стучать, по идее, из-за того, что здесь плохая подача масла присутствовала. Так, давайте-ка я еще наглядно вот так вот, чтобы вы видели, что я делаю, и покажу, что происходит. Так, здесь уже, видимо, масла нет. Сейчас прямо отсюда здесь, ну, видно, да? Вот оно, все отлично продувается. Почему я так раньше не делал? Я зачем-то брал компрессор и компрессором пытался продувать. Так, ну давайте, я не знаю, попробуем запустить еще раз двигатель и посмотрим, улучшилось ли что-то или нет. Давайте посмотрим еще раз. В общем-то, как видите, подача масла присутствует на всех кулачках. Да, видно, что вот этот кулачок, он недостаточно сильно открывается из-за того, что уже элементарно распредвал изношенный. Да, видите, да? Легкое у него, слегка он только приоткрывается. Вот он. Так что вот, друзья, вот такой вот момент. Так, ну, в принципе, пока что я не вижу критичного для того, чтобы делать кардинальные изменения. Что сделать? Придется пока поэксплуатировать автомобиль в таком состоянии. Ну да, здесь уже идет у него недостаточное открытие, но пока еще клапан ходит. Это у нас получается, в принципе, клапан. Это клапан впускной. Да. Ну, посмотрим, в общем, как найду распредвал. Буду думать уже, конечно, что его надо будет под замену ставить. Но пока что, как бы я считаю, пока масло идет, в общем, буду пока что как-то ездить пытаться, а там уже посмотрим. И что хочется сказать. Так, нет, ну реально, здесь масло прям идет хорошая подача. Подача, единственное, как и говорю, уже недостаточно хорошо открывается у нас впускной цилиндр. Возможно, да, из-за этого, конечно, тяга уже не очень, как сказать, двигатель будет работать. Но, в общем, как найду распредвал, буду полностью менять. И дальше посмотрим, что будет происходить. Из-за этого, как говорится, ну, получается, да, в каком-то смысле сейчас скоро еще чуть-чуть, и двигатель будет работать, так сказать, на 3 цилиндрах. Ему еще немного, и он перестанет элементарно открываться. Ну, на это все, друзья. Как, в общем, буду что-либо делать с мотором, буду, в общем, выкладывать видео, и будем наблюдать, как все будет работать. Ну, на этом еще раз все. Всем спасибо за просмотр, и всем пока.